25 сентября на территории Гродненской области пройдет единый день безопасности. В этот день наш регион превратится в такую масштабную площадку отработки жизненно важных правил. Целью единого дня безопасности является повышение уровня информированности населения в вопросах безопасности, обучение жителей региона алгоритмам действий в случае возникновения чрезвычайной ситуации, а также оказание помощи. В этот день во всех организациях и предприятиях нашего региона пройдут практические отработки планов эвакуации, а также тематические занятия по тематике безопасности, где руководители где-то совместно с работниками МЧС, где-то самостоятельно проведут тематические встречи с населением и на практике отрепетируют, как следует действовать в случае возникновения той или иной чрезвычайной ситуации.